Всем привет, ребята! И сегодня у меня для вас аж две радостные новости. Ну да, две радостные новости. Бывает. Так как сейчас лето, у меня появилась огромная куча свободного времени. Не знаю даже, что мне делать. И я подумала, что я могу чаще записывать ролики. Ну а вторая новость, как вы уже догадались по названию этого видео, сегодня на моем канале стартует новая рубрика DIY. И сегодня будем делать чипсы. Ну что ж, меньше слов, больше дела. Пойдем на кухню. Ну что ж, ребята, сегодня я научу вас делать вкусные, полезные, а главное дешевые чипсы. Так, для приготовления чипсов нам понадобится, конечно же, картошка, подсолнечное масло, рукав для запекания, попозже я расскажу зачем, соль и перец, чтобы наша картошка не была простой картошкой. Ну что, ребят, для начала нам нужно помыть нашу картошку. Ну что, ребят, после того, как мы помыли нашу картошку, нам необходимо ее почистить. Ну что ж, ребят, давайте начнем. Короче, это будет долго. Когда я зачищу картошку, встретимся. Ну что ж, вот я уже почистил нашу картошку. Теперь ее нужно порезать аккуратными слайсами. Давайте нарезать. Еще совет. Чем тоньше вы нарежете слайсы, тем будет вкуснее и хрустящие ваши чипсы. What you say? That you only meant well, 'cause you did. What you say? That it's all for the best. Ну, как видите, я и аккуратность — это немножко несовместимые вещи. И для таких, как я, придумали вот такую вот терку. Ну что ж, давайте натирать нашу картошку. Только осторожно, ребят, эта штука очень острая. Я вчера натирал себе здесь чипсы, не на видео. И вот, я ранил палец. Так что будьте очень осторожны. Я советую делать это медленно, не спеша. После того, как мы натерли нашу картошку, аккуратно снимаем насадку, вынимаем лоток отсюда. Это, наверное, не лоток, я его так назову. Пускай будет. И высыпаем нашу картошку пока что в любую тарелку. Так. Ну, я же говорю, видите, у меня все падает. Давай, картошка. Давай! Все. Теперь из этой картошки можно делать чипсы. Теперь нам нужно посолить и поперчить нашу картошку. И по желанию добавить чуть-чуть масла. Ребят, после того, как мы заправили наши чипсы, можно так сказать, берем тарелку, которую будете ложить вместе с чипсами в микроволновку. Теперь нам понадобится рукав для запекания. Итак, для чего же он нужен? Чтобы наши чипсы потом не прилипли к дну тарелки. Потом будет очень сложно их оттуда доставать.
Ну что ж, не нужно делать очень большое, чтобы наша тарелка могла крутиться. Так, ну что ж, примеряем примерно форму, смотрим, отрезаем. Это мы все обрезаем. Также уголки, чтобы, как я уже сказала, наша тарелка смогла в микроволновке крутиться. Вот я уже обрезал, не очень аккуратно. Но вы можете сделать это и поаккуратнее. Так, стоп, еще секунду. Все. Теперь берем по чипсинке одной и разлаживаем тарелку. Ну что ж, ребят, я закончил. Ну что ж, ребята, после того, как мы это сделали, нам нужно оставить наши чипсы будущие на 15 минут, чтобы они так постояли. Ну что ж, ребят, вот наша микроволновка, вот наши чипсы. Ну что ж, давайте ставить. Так, теперь что касается времени. На сколько минут нам ставить? Ну, я думаю, для начала поставим на 4 минуты, но каждую минуту нужно проверять, как там наши чипсы. Если они будут еще не дожарены, то мы добавим еще полминутки, потом еще полминутки. Ну, в общем, вы поняли. Ну что ж, ребята, уже прошло более 2 минут. Пойдем-ка посмотрим, как там наши чипсы. Так, уже 2,5 минуты прошли. Ну, в общем, картошка не сырая уже. Да ладно. Но явно еще нужно ждать. Короче, просто ждем. Ну что ж, ребята, уже прошла 1,5 оставшиеся минуты. И пойдем-ка посмотрим, зажарились ли наши чипсы. Так. Давайте возьмем одну. Она горячая очень. Так, ждем, пока она остынет. Ну что ж, ребята, я одну штучку уже съел. Очень вкусно получилось. Но они еще не хрустят так, как надо. И немножко твердые. Ну, так что давайте еще поставим на полминутки. Так. Закрываем. Ну что ж, встретимся еще через полминуты. Посмотрим, как здесь наши чипсы. Давайте я возьму еще одну. Горячая. Мне придется сделать это двумя руками. Так. Она хрустит. Вкусная. Я думаю, еще полминутки и все. Ну, в общем, встретимся еще через полминуты. Ну что ж, ребята, вот они, наши чипсы. Очень аппетитные. Я думаю, если вы готовили вместе со мной, у вас получились такие же, не менее вкусные. Ну вот, в общем, у меня еще есть
немножко, потому что все на одну тарелку не поместилось. Ну, в общем, давайте пробовать. Чипсы, конечно, может не слышно, но они хрустят. Конечно, не так, как магазинные, но хрустят. Так. Довольно-таки вкусно. Если у вас нет много времени делать ужин или что-то такое, то, пожалуйста, можете легко за 5 минут сделать чипсы. Ну, не 5, немножко больше, там, 10. Но очень вкусно, ребят. Думаю, буду себе так делать еще не один раз ужин. В общем, очень вкусно. Ребят, присылайте мне свои фотографии ВКонтакте. Ссылочка на мою страницу будет в описании. И я посмотрю, обязательно полайкаю. В общем, ребята, я так могу долго хавать, так что... С вами был канал Фуззи. Если вам помог, ставьте лайк. Обязательно пишите в комментарии, получилось ли у вас так же, как и у меня. Подписывайтесь на канал. И всем пока.